Есть, есть. Как рыбалочка? Идёт, идёт. Идёт, вот я вижу, ловит. <пух> ну что, братва, всем привет. Мы сегодня собрались на рыболовлю. Будем ловить запорожские трофеи. Ну минимум вот такая. Одна точно. Так, Иван. Илюша все, пацаны заряжены. Это наша наживка на сегодня, мы пойдем вечером на сама. Мы его вот тоже наживочку прикормили. прикорм. На стандартного карасика. Вообще, конечно, классический. Классический с 1664 года. Пошла партия. опытный? Ля-ля-ля. Задом дает. Ну давай, Ван, тогда залазь, я буду подавать. А по возможности, по возможности не, не переворачиваться. Да, ну, okay. ну дай руля! Ну пожалуйста. А я умею, я так все раз рублю. Давай, давай, давай. Водолища мы уже все погрузили, отвезли. Сейчас я водичку взял. Вчора був дуже сильний вітер, тому ми... нормально я не міг знімати проти такого вітру. Сьогодні сподіваюся, що буде краще набагато погода. Рибка. Папка відкрив крафти Плящик Заходиш по шею Ну что у него как, как, рыбалочка? Идет, идет, идет. Я вижу уверенно. Уже третий клювание. есть. Ого. Это что-то там не лещ. Не лещевый поклев. Окей. мне так вот это починил ⁇ -мо ⁇ это начало вообще попался не такий великий, как минулий, но тоже очень хороший, приятный.

ми Виристовуємо. Ну що ж, друзі, ми завершуємо нашу риболовлю. Сьогодні була дуже чудова, дуже результативна, і зараз показую, що сьогодні наловилася. сьогодні наловилося. Всім дякую за перегляд! До нових Пока-пока. До речі, кіпаніки є в двох кольорах: сині та чорно-білі. Переходь в мой телеграм-канал за посиланням ниже и убирай свою кепочку. До встречи!